В поиске дизайнера нам пришлось отправиться за границу, и нашли мы его в Швеции. Он смог сделать наш камин с четырехсторонним стеклом для того, чтобы огонь мог красиво отражаться от стены. И это очень круто, могу вам сказать. Я был крайне рад приобрести данный камин, который как бы парит в воздухе. Его видно с любого угла помещения.